пришел приветствовать и проводить вас. Сеньор Маркиз, я счастлива, поверьте. Благодарю вас. Всюду быть, где вы, повелевает мне любовь. Увы, мне кажется, я лишний воздыхатель. Смелее, не смущайтесь. Кто знает, что его речам не рады, тот поневоле молча клонит взгляды. Когда среди стольких величий есть место письменцу Марселлы, она покинула пределы своей тюрьмы и жаждет встречи. Как будто он схватил чуму. А великий уксусом, быть может, покрыть это письменца? Оно так и травится. Не самым видом желчь тревожит. Дай. Дай ты, побывав в твоих руках, зараза выдержать с испугом. Марселла своему супругу, эдакий размах, как глупо. Глупо, да, нет слов. Уже ты думаешь охоту? Моей судьбе с ее полета глядеть на этих мотыльков? Ответ простой и величавый, но с письменцом что делать этим? А вот что. Вы порвали? Да. Зачем? Как меньше с труда? Как мы, скорее всего, ответим? Все же вы порвали зря. Мой дорогой! Не подходи, Марселла, стой! Мой милый, да? Я так хотела этой встречи. Не приступай к кошачьим мерам. Когда ты самый шпалеры, подчас владею даром речи. Ты прочитал мое письмо? Нет. Его порвал, я не считаю. А с ним причина тут простая и чувство порвано сама. А это вот отрывки? Да. Ты порвал мою любовь? Неужели так? Чем вновь и вновь ждать, что прошлое заведание уничтожит нас с тобой. Ты говоришь, Что я намерен ни в чем не причинять отныне неудовольствия графине. мы не видели уже давно, читала я твои глаза. Прощай, Марселла! Любовь сегодня отлетела, но мы по-приятелю, друзья. Решили такому. Придем жестокости домой. Я соблюдаю свой покой, а также уважение дому, которому я с юных лет обязан всем. Постой, Отстань! скажи, ты это в шутку? Просто силы нет. Перестань. Тебе чего? Что это значит? А,
подождать хоть раз. Спроси у них, как я сейчас о Теодора отзывалась. О, так вот у нее второго нет. Ищи где хочешь. Ты это что ж меня морочишь? Вы сговорились притворяться, я знаю. Для отвода глаз, да только это все напрасно. Мы сговорились. Что ты? Ясно. Подстроен заговор у вас. Я Теодора но в сердце жил другой, жил вечно во всем похожий на тебя. Похожий на меня? Ведь ты сам на себя похож? Похож. Когда он признал ложь, не с тобой мои мечты, когда не ты выкрал заветы, когда я не твоя, мой друг, пусть я умру среди страшных мук, терзаниях страсти без ответа. Здесь все обман. Ты все набрал. А впрочем, если ты умрешь, ты только душу не вернешь, которую давно украл. Любезный парень, не роби, используй этот редкий случай. Тебя Марсела поневоле сегодня любит. Нам цена любовь, когда она больна. Наш Теодор едет в поле, его давно пропало след. Бегу его искать. Ну что ж, он сплоховал, я стал хорош. Любовь-то стала быть пакет. Написано секретарю, а нет его вручить другому. Да я не доктор, я попробую.